Здравствуйте, с вами канал I Like Pet, и в этом ролике мы расскажем вам про японского шпица. Яркая внешность, высокий интеллект и невероятно дружелюбный характер. Все это о японском шпице, собаке, которая была выведена в начале 20 века путем скрещивания самых разных видов шпицев. Представители породы известны сегодня среди заводчиков как отличные собаки-компаньоны и преданные домашние питомцы. Японский шпиц выведен в 20 веке японцами из нескольких пород шпицев. Это хорошая собака, которая ладит с детьми, с людьми, у нее прекрасный характер. Собака очень веселая, дружелюбная, очень любит шумные игры. Японский шпиц – собака небольших размеров. Рост в холке у представителей породы обычно составляет от 28 до 38 сантиметров, а вес в большинстве случаев колеблется от 5 до 10 килограммов. Отличительная черта внешности японского шпица – густая белая шерсть с плотным подшерстком. Японский шпиц – жизнерадостная и контактная собака. Представители породы очень сильно привязываются к своему хозяину. Эти животные обожают играть с маленькими детьми. Японские шпицы – неконфликтные собаки. Они хорошо уживаются с другими домашними питомцами. Это собака-компаньон. Она подходит абсолютно разным людям, с разным характером. В общем, прекрасная собака. При уходе за японским шпицем особое внимание необходимо уделять шерсти животного. Специалисты рекомендуют купать собаку минимум раз в месяц, а расчесывать 2-3 раза в неделю. Также следует периодически осматривать уши, глаза, зубы питомца и чистить их. Кроме этого, нужно регулярно стричь когти собаки. Да, она белоснежная, и шерсть требует определенного ухода. Шерсть нужно специальной щеткой расчесывать, а когти обрабатывать ножницами специальными. Вот. Ну, делать нужно это очень аккуратно, потому что у них рядом находятся сосуды, и чтобы их не повредить. Средняя продолжительность жизни собак породы японский шпиц составляет от 12 до 15 лет. О других интересных породах вы можете узнать на нашем сайте. Подписывайтесь, читайте и смотрите нас. Мы также представлены в социальных сетях. С вами был ilike.pet. До новых видео!